Мечка, ой, ой, спасибо. бачит он что? Подавиться. Вита, глянь. Да. Видишь, Семена, на каком мы состоянии? Привалила нас. О, Николаевна, вообще. Да. Спасибо. Ну хорошо, хоть вас вытащили, Николаевна. Главное, что вы живы. Да, зайка, молодая. спасибо хлопцам этим самым украинцам. Молодцы. Молодец. Вообще молодцы, ребята, вытащили вас. Да. Николаевна, дома моего уже нету, да? Ладно, не да. слышишь. Считай, что мало там шо. А ну, сейчас покажу еще одну знакомую. Да? Привет, привет, привет. Привет, как дела? Да ничего нормально на работе. Вы там что? Лечитесь, давайте. Спасибо. Что мне. такое малыш, Ир? Да, вот, вчера приходились красная Креста, полуруки только могли спасти. Все, успокойся. Ой, господи, ужас. Все, Ир, успокаивайся. Все Ир, нормально. Все, все, ситуация. Спасибо вам. Все? Спасибо вам большое. Да, спасибо. Пожалуйста. Да, все, большое. всего хорошего. Угу. Спасибо Ой, вам спасибо. тоже. Вывезли э, этого, яшу с дочкой, половинкой на ну, эту. Чет, четверо детей. Uh -huh. Вывезли Настину малую Даринку. Uh -huh. Помните, что с бабушкой оставалось? Uh -huh. Девочка гуляла по минному полю с котами. Да, ее же забрали на минном поле солдаты наши бабушкой перевезли в интернат, mm -hmm. потом они жили у Фурсовой, там, э, в Лебедевке. А потом, когда разбомбили их, то мы их вывезли обратно и Сюда. Вот теперь, я когда я вы сюда, приехали да. сюда... Так тоже во всем рассказывала, что тут на органы, что окопы копали. А сама первая выехала. Ну, первая. Ну, она, ну, первая. Вы, да, наша русская, я мы больше как хлам, потому что с И, и рядом. сказала, ты, и вот ты себе. не и веришь. У нас драка с ней каждый день. А, а теперь вот сейчас я ей говорю, ну как? Она говорит, ты права была. Я кто нас кормил? Кто? Вы на Алексея кричали. А, Алексей приезжает, он зовет. Это что, специально. Мы Не увозить, это там органы подпускания? Что ты, бред? Учит нас, ага. Это и да и не только она была. Кстати, это... Кому ваши органы не нужны. Сейчас бьют по лебедевке. Ой, Господи. Разбирают, подобщаются, в холь превращают. Это что Просто много еще казачьих людей. Еще и детей столько. Одни пишут, типа, вот как жалко людей. Другие пишут, так им и надо. А, Третье пишут, это все предатели, это из России пишут. А четвертые пишут, они все говорят под столами автоматов, их там заставляют, там репетируют и тому подобное. Ну что, хочешь там пишут. А большинство пишут, что э, вы ж, типа заняли там территорию России, оккупировали, типа. зачем вы там гражданских оккупировали? Слушайте, вы по Украине оккупировали и шоу. Зачем вы пришли? Нет, я все, конечно, понимаю, говорю, то, что... Вот дело в том, что, вот я говорю, если, дай бог, я доберусь, сельсовет наш, сельская, теперь она там у нас сидит, в Курске команда, она хоть бы одному позвонила, сказала, эваку... быстро эвакуируйтесь, понимаете? У нас по ходу никому не было звонка, хоть бы кому-то. Она позвонила и сказала, ведь у нас у всех пошли, кто то ребенок, Бегите, ладно бы она нам предупредила. Я на ее счастье, вот я говорю, вчера узнала, я не буду молчать, пускай мне там что сейчас Я обязательно цель. Что ты за сельская? Тебе первую надо было разорвать. Ты даже никому. Не настолько у нас большой путь, не настолько у нас у них сельсовет много народа. Что, ж, Галя, леза я... А и... вот если бы ты тогда села и приехала, но... ну... Да, не и было. все было бы нормально. Жизнь бы по-другому бы складывалась. Mm -hmm. Да, сидели бы в скучной комнате, ждали Ну и что, зато и не да не такой мир, вчера слышно, как бабаха. Да, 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 мы здесь слышали, что творит. а я еще сказала, далеко. что... Я им тоже сказала, что подожди, через что тут будет, вот какие они тут бьют. Там не добили, в Украине наши нас добьют. Да. Спасибо вам большое. Спасибо. спасибо. До свидания. До свидания. Все, всего хорошего, выздоравливайте. – Как дела? – Позвонить сможем с вашей телефоны, не надо? – Не, сейчас позвоню. – Да мне не узнать, внучка заболела Да я не пойду. Потому что у меня вся родня на Украине осталась на сегодняшний день. У меня родни на Украине больше, чем в России. – А вы сполкуетесь с ними? – А я? А я? Відносини не зіпсувались? Да, ну, не, я думаю, що ні. Сестра це тут була. Ну, вона через вас десь мене ташла сестра. Та Спасіба вам, скільки бився, бився. От вона бачила в ролику, сразу вам подзвонила, і все, що та діє. І я їй тут. Іна. Вот такие дела. По-моему, не. Ну, совсем я не могу, не связываться, ничего. По-моему, не, не, будет ничего. Ну, может, кто за душой. А да я что, воин, хиба. инвалид, что я? Да любой народ, мне кажется, что шо... есть, может, настроенный там, и тут, ну... Но... По-моему, глупость сотворила. Тем все от А народ що народ відповідає. Ну як ставилось до вас українські військові? О, молодці, молодці. Ну це ж вони ж кормили. Свої пайки давали, свої. Як бачиш, що засидиш на лавках. Ідуть, дідуся, таїв що нібудь. на слово. Так, да, кажу, води попив локтем терся дай. побалакают между собой, отсылают, а приходит, Что есть там? Паёк обязательно свет дают. Врачи хорошо помогал, крепко. Вы вот сильно людям настроение поддерживали. Сколько же людей понаходили, я говорю, не, решили, что уже все. Но меня проконтровали. Это две недели назад, как я себе в свою голову хочу попасть. А то с того времени я был. Не віремі. Отакий діма. Ні, за войского нічого сказати. Не можу плохого, плохого, почеркні, плохого. Молодший, хлопці, молодці. А як ви попали з махновки в Сужу? Ну, це я, значить, мої хати роздомбасила. Почала одну, влупила мене фігвіта через дом. Влупила одну. пока я отсюда выкарабкался с первой, до да второй не дошел. И вторую я же махнула. Повезло, вот, в три, 34 я тоже зашел -то, бы в дверь. Ну, в общем, все понятно, что было. Ну, и кинул сейчас по, по, деревне. Да куда же надо притыкаться, не можешь Все, что упало. А вот эти вот, там у концу деревни, я там кричала, что все, что, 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 что Тетя в конце деревни. я отправился до ей туда, и хата еще стояла. Груба была там в родной кухне. Ну, так и попало. Трохи побула. это с первого раза махнуло, это с первого, по-моему, на первое. А я, я окно забывал этим, фанерой. Ну, оно взрывной волной, я купил у меня вместе с фанерой, и в стенку махнуло. Ну, сейчас, сейчас вот Тогда с первого на вторые, когда тоже шурнулась, я как-то полетела все. Тогда я все, придача опять по башке. Ну, в общем, вот так мы и оказались тут. Ну, вы разумеете, кто стрелял по интернату? Ну, и логически сказать, мама, не Украина. А хто э, допомагав евакуювати людей? О, Солдати, солдати, солдати. Все це робили солдати. Вони навіть наших, наших як я, все, відсюди, там сипиться, все, трещить, пішіть, Виходили, не мішать, не мішать, не мішать. Ще ж і машини з солдатами по-моєму підходили. Ну, в мене вже башка була нікуди, я попросив, то я ще не балакав, ну взагалі. Обезболивающими меня сделали, крепкой. Врачи, женщины, вот появились и девушки. Да? Ну, там Стасик, и кто давай-ка ему лопать две Ну, батюш, у на заколище туда и поехал, ну, как-то. Ну, и так вот то попали мы в церковь. Все, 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 все делали украинские солдаты. Все вони організовано, щоб не набули. Нічого не впало, навіть пішов на голову, нам не впали, ні отак. Це от, от, все акуратно проводить. А, а багато ваших співвітчизників, от, дивляться наші е, сюжети, ті, що ми знімаємо, про суджу з вами. В тому числі і коментують, що ми вас заставляємо говорити якісь там речі, про які ну, я що скажу, ви під я столами говорю, автоматів, що над вами призмущаєте. Ну це ж глупості якийсь, ну це комусь ліба на голову не налазить, ліба якісь дібіло Що ви зробите перше, коли повернетесь додому? Ну що я вже казав, що на Лопаси, що Посвинський виспришли на сім'ю. <laughs> в смысле на ну, ну, ну що, ну нап'ють, даю все. Серьезно? Ну, конечно, Я думав, що ви не п'єте взагалі. Да, ну зачем? Ну, ж такі слюни, яке всі. Та mm -hmm. я пашу. Конечно, в первую очередь я начну розголосить свою семью, ну, так. внучечку. Да? – А ну, ваша Наташа звонить. Ага, воу, воу, во, во це <laughs> Дай Боже здоров'я. Здравствуйте. Вы звонили, я смотрю, пропущенный. Да, да, а да. А да. ты путалась там? Да, мыла мы голову дочка. Ага. Привет. Привет. Я Привет. Да. Что там моя Алинушка? Да что, кашляет. Молодец. Кашель очень сильный, ночами не спит практически. Лечимся, Паш, что? Ну, так поддается ли я? Лечеба, короче. Ну, пока было, что времени прошло, еще мало. А ну, Надо горе. же время не проходит же. Ну, понятно. На гору что-то. Да, как ты там? Да ничего. Ждем. Ничего. Ждете. Мы тоже. Молодцы. А, там, ну, если там брашку ж поставьте, да, горилку какую-нибудь. Сейчас закричать, сейчас и... Ох, если а больна болеть, сидеть начинать. Ты почула, что сказал? Да, да. Ну вот, а так дела. Ну, все это не. Ну, давайте, да. давайте. Все. Пока, пока. Присыл. Давай, пока. Давай, давай. Все, рязу я. Что бы вы побожали украинцам? О, сейчас скажу. Прощение попросить за це все неудобство. Вот. Ну, и самое главное мир. Самый главный мир. Хай так Украина стоит за со совместимостью, со за своими границами. Ну, для, для нас, для народа, пожалуйста, дайте нам встречаться. Это я говорю им, вот этим вот, со сушкушкой на башке. Дайте нам встречаться, дайте нам общаться. Сколько же нам, тут ли, осталось жить. Побачить тоже, что и племянники есть, и внуки тут у меня есть, и правнуки даже есть. Дякую. Дякую я и вам тоже. за ваше усердие, за вашу помощь. Пойду тихенько принимать лекарства. Бережите да. Давай, чего вам Давай, тихенько. Давай. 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 Помогайте так людям. Ваша работа очень дорога. В Таких больших ситуаций. Таких непростых ситуаций. Ряд. Ну, ничего не скажу, она сама вода. Я где, да? Наверное, больше.